И челяги меня увидят, бля, утащат нахуй. Да? Кайха. Склейку надо делать, хлопок. Карвай. Мандинда. Барда. Йоу, Тя, начинаем. Я сейчас наезд. На кого, бля? Не наезжай, сука. Пота, хата хагалы это. Дарабуларын дивит это. Не хагалы это. А можешь на якутском, я на русском начну. Дарабуларын. Валера. Хэмен? Амен. Хуйня какая-то. Дарабуларын. Всем привет. Ребята, которые смотрят нас, неважно где, на ютубе, в инстаграме, рилсы, скетчи короткие. Экспериментальное видео. Решили попробовать себя в надежде осуществить давнюю мечту. Бля, комар в рот залетел. Да ладно, наш оператор Семен и я давно, уже года 3, как мечтаем снять подобие документального хоррора. Блин, там экспериментальное видео делают. Спонтанно так сопла. Видео корбит. Кимден молоты. Тюрьма заброшенная. На Нижнем Бестяхе. В Нижнем Бестяхе, да? Верхний Бестях. А, хатади. Верхний Я уже Бестях. думал, на пароме сейчас будем плыть. Не знаю, как это получится, но надо попробовать в любом случае. Я человек семейный, так же, как и Семен, поэтому мы люди простые, смертные. Бартын бробалан хиханада дехнун болохо. Да, в любом случае, посмотрите, кайфанете, не кайфанете. Главное посмотрите. Ча. Нам больше ничего и не надо. Ча. Собравшись с мыслями у стела Орла Хангаласского района, мы начали свое путешествие. Но по пути решили ненадолго остановиться у знаменитого поста ГАИ. В общем, добирались пока до пункта назначения. Да, наткнулись вот на пост ГАИ. Всем известно, наверное, ну и саму историю Между тоже. Хангаласом и Покровским. Да, между Хангаласом и Покровском. Пост ГАИ заброшенный. Кому интересно, можете посмотреть на форумах, на сайтах, на YouTube-каналах. Есть различные блогеры из Якутии, которые рассказывали легенды об этом месте. Много легенд ходят. Но мы придерживаемся, скорее всего, более ближней, которая произошла не так... хотя давно. Давно. Но пересказывать мы не будем. Просто хотели своими глазами увидеть, посмотреть, что тут вообще. Как можем наблюдать, лестницу наверх снесли. Хуям собачьим. Тут не зайти бы. Нет. Ну, судя по виду, сюда уже пытались пройти, и так и полагаю, это школьники. Или ютуб-блогеры. Или ютуб-блогеры. Видим матрас, различные бутылки. Ну, тут люди справляли свой ночлег. С обратной стороны доступа не будет, ничего нету, поэтому мы и не заберемся наверх. Ну и верха тоже все заколочены. Канан алты ертәк сирбит торырын сүгін де білбәт етебет. Арай виһә бәстәк әреден сәпкә білер боламыт айны тұр болбыт. Ол да болар частан ордығынан айынан тейбіп бит. Оғылын да? Записи бар да. Қайыбытыр кәлі бит. Верхний бәстәқі. Білген бастығы здания бұтығыр керек бит. Обзордық бұт, көрек бит. Ата құлқан бай бит. Бейі бастан хана бұтығыр. Қадар қараки хостен ау бұт. Это Лена, да? Бараты бұлырғы бай бит. Қапқалың істенелер. Келен көрі қайынша. Колючая проволока выпала. С крыши, да, это типа? Ага. Бұлырғы сиденье. Армада ден. Бұл бұлырғы компьютерный сиденье. Маны задрот тұлдыр. Прохладно. Тут влага и сыростью, и плесенью пахнет. Концертная вода, так ты рожди. Ну, судя по сейфу, здесь, по-моему, амуниция, автоматы, хуяк, маяши.
Скример. Толкан. О, кайф. Что-то. Комната отдыха. Но первый этаж точно был для персонала. Сотрудники, правоохранительные органы, ребята, которые оставались в ночь на дежурство. Здесь они располагались. Ходи. Бастыга да караки бебит да. Ага. Сейчас наш туда поднимем. Вставай. Смотри. Оу, щет, смотри, смотри. Ошалеть. Сотрудники, что ли? Да. Ну да, я же говорю, это пропускной пункт был. Здесь люди пересменки менялись. 22-й год. 3 года назад. Делала ремонт личный. Недавно. Ага. А, здесь свиданки проходили, пацаны. При выходе осужденного с длительного свидания осужденный выходит без продуктов питания и какой-либо других вещей, за исключением тех вещей, которые он взял с собой на длительное свидание. Тапочки, зубная паста, зубная щетка и так далее. Камера. Получается, с этой стороны заключенные находились на свиданке, а с другой стороны уже сами гости, родственники, друзья приходили. Обои тут какие-то. Помни, тебя ждут дома. Хана продуктовый ремонт где. Сокс, мы туси. А там окно открыто. Ну, очевидно, место пользуется популярностью, люди ходят сюда, потому что, судя по отходам, соки и прочее, здесь частенько люди зависают. А, мантана алалар битти. Имам уже доктор Кирилл. Заключенные. Родственники его? Думаешь? Да, здесь родственники, потому что та часть, это вот камерная. Именно оттуда проводили. Мантана алалар бокрио. Да. Тюремщиков оттуда приносят, отсюда просто посетители А вот заходят. там парадные богачи. В здании вахты под конец обхода первого этажа нам встретились такие же искатели приключений, и мы решили взять у них небольшое интервью. А, Это типа... барда, барда. Скажи, когда можно сделать, говорить. Раз. Ой. Кара, что за дископати у тебя началось? Раз, два. Исследуя начальный вход КПП, получается, место для свиданий заключенных и родственников, друзей, наткнулись на тоже людей, которые посетили это место. Хотелось бы узнать, как вообще узнали об этом месте. В интернете распространилось видео, то, что это заброшенная колония, и мы решили с друзьями приехать тоже посмотреть. Из-за работы получилось только вечером. Хотели днем, конечно, немножко жутковато, да, но у нас получилось только вот в это время приехать. Уже темно и страшно. Бардын кредиту или хангалит? Мы только приехали. Где-то минут 15-20 будут. Получается, какие-то перед поездкой вообще масштаб этой площади примерно понимали? Или Нет. вот? То есть вот- Вообще не понимали. Шок в шоке реально. Да. Мы там с той стороны возле берега пешком походили. У них там церковь, оказывается, есть. А в планах это место изучить полностью или просто вот основные? Нет, просто вот основной. Я, если честно, ужасно боюсь, я вообще не стою. Мы там походили чуть-чуть, потом на машине сюда внутрь заехали, чтобы... Ну, приехали же, надо же как-то что-то тоже посмотреть. И вот изучаем. Все, супер, спасибо вам большое. Да, удачи вам. Все, смотрите под ноги обязательно. Не, ну одним хорошо, да? То, что типа вообще люди есть здесь. Мы не одни, ребята. Аж полегче стало. Геркун, ты что зафаршмачился, блядь? Что за диско-танцы нахуй начались? Позорник, блядь. RGB подсветки дохуя. Бля, второй этаж еще есть. Ебаный рот. Надо было сказать ребятам, да, типа, ну, мы же тоже тут снимаем все серьезно, как бы и аппаратура серьезно, освещение. Могли бы тоже там зафорсить. Типа, подпишитесь на нас, там, сидим тут. Колючие проволоки, осторожно, ребят. Оба.
Или хиндем? Подожди, аккуратно. Гиря. А нет? Видок, конечно, мое почтение. А вот и ребята, да, которые приехали на своей машине. Нургуль, Кирилл. Ты знаешь, что нельзя стучать в пустую дверь? Она пустая. А с чего ты взял, что она пустая? А, тут кто-то живет, что ли? А вот на шопу я видел. Картина. Кем же бар куда идти манна? Ту и на остров дядя Кали. Лесной вокзал. Кто погас, да? Начальник. Хода. Начальник тюрьмы. Угу. Нарисованы. Ну, здесь было много. Канал каким Старбасска день. Бәрін көрем бітті. Подписывайтесь. Это матрас, да? Спальный район. Смотрите, ключи снимите. Да. Ой, счетовая. Клава нужна. Возьми с собой. Мембранная клавиатура на все века. До свидания. Здание. Красивее. Осторожно. Знаете, что за штуки? Генератор. А, аккумулятор это. Смотровой быкальда. Ну, что, да? Я нельзя. Фильм баларга дробастала. Инда. Даже лицом канала хозяин. Русская как всякая команда. А что, есть интерес подняться вон на то здание четырехэтажное, там походить? Манда киске килебит это кто? Выходим. Надо будет потом какое-то фото сделать красивое. Просто для сторис, для инсты, для себя. Там нормально, Нюргуль? Кори были. А ой, на Гавайи ракурс. Я сделал так фото. Подожди. Нюрга, вот так встань как-то, чуть-чуть лево уйди. Вот так, да? Ага. Все, кайф. А то ми, бля. Гоните, что ли? Вот отсюда получается. Все, давай, Андрей, смотри. Все. Хуй знает, что это такое. А так, девушка, молодец, Ди. Респект таким людям. Вот так. Свет горит. Я не скажу, да. Фу, бля. Это реально мне не нравится. Аргает, Джан Аргутин. А подожди-ка. Сюда надо пройти в углах. А, подожди, там же подняться же можно на второй. Смотрите мои глаза. Киря криво на оса. Похоже на конюшню. Воу. Крым? Валера? И тут пусто. Аны монтажтар де? Енді. Бензин. Остать хочу, пиздец. Догоню, Ди, вас. Охуеть. Как вы так залезли туда, блядь? Охуеть. Охуеть. О, колючка да. Апас. Таңас қайынна. Порвал, да? Ага. Порвал. Вот, есть, вот. Прошел да? Ага. Не трогай да? Не. Ты замыкаешь его.
Ну, это, походу, офисные были. Мгм. Тут тоже есть, смотри. Знаешь, как будто, бля, в спешке, нахуй, все пытались быстро все. Табель учета рабочего времени. Главный офис. Прикиньте, каждый день сюда так вот приходить на работу. И вот так вот в окно смотреть. Тут же сразу и записывали темы. 17.03.17 тема. Зарождение новой службы в России. Этап чего-то там. Тут и планерки, и информацию записывали сразу на месте. Записи 17 года. Ну, судя по всему, здесь сотрудники отмечались, табеля, и бухгалтерия тут была. Андра криповой балтыгыларды. Хуй пойми, что тут было. Ничего такого. Bu убийстволарын берекелер манекендер бара. Это типа актового зала, да, чувак? Походу. Иди-то. А так я тоді? О, он тажи хата. А, да? Не, тарджит. С улицы. Не знаю. А, не, эти ауто. Крыша. И это только первый пункт, который мы прошли. Страшно представить, что там будет дальше на 4 этажах. На самом деле, как будто бы по ощущениям, что там просто будет пусто и ничего не будет. А кто еще Хотя, там? подожди, это может быть типа общежитие для сотрудников, для работников, которые тут работают. Могла быть вахтовая служба. А, это логично, да. То есть вот эта вся удаленная зона, это входная группа КПП. То, что находится дальше там, это уже вот сама колония начинается, да, оно все огорожено, колючая проволока. А там, скорее всего, это что-то типа гражданки, да, потому что очень много деревянных зданий. Могла быть какая-то общая столовая, входная КПП, общежитие. Может, они даже место досуга проводили там. А вдруг там кинотеатр есть старый, заброшенный. Вот это было бы вообще интересно. А я, бля, застрял на... Все? Эй, бля. А, слишком вперед подался. У тебя был хороший шанс выебать. Можем вот это сначала проверить. Это же самое большое. На десертик. Они все большие. На какое сначала первое здание пойдем? Я думаю, на вон то. Заебал. Иди. Бихе болланы билген церковь берекели бар наверное. Церковь кыдлы сол булук бутуннады. Че мы? Куда пойдем? Юр? Церковь на Гавайи, в Вайбоводе. Сфоткаю. Здравствуйте, можно у вас интервью взять? Да нет, не надо. Историю знаете, да, полностью? Мы здесь когда-то были, В смысле, вы приезжали уже до этого, да? просто сидели. А, серьезно? Блядь, тогда вообще была бы охуенная история. А в микрофон можете рассказать что-нибудь кратко? Без, не на камеру, а на микрофон просто. А насколько место находится в известности, не знаю, как это сказать правильно, но уже не в первый раз мы натыкаемся на людей, которые посещают это место. И вот хотелось бы сейчас вкратце, скорее всего, да, узнать краткую историю об этом месте. Вообще в целом. Вы говорите, что не в первый раз уже тут находитесь, поэтому чуть-чуть вкратце какие-то Мы основы. здесь были, когда здесь все еще работало. В принципе, тут ничего не поменялось. Какие здания были разрушены, такие и остались разрушены. То есть, которые функционировали, они остались, ну, как бы все на месте, несмотря там чуть-чуть там стекла побитые, разобрано. А так все сохранилось в таком виде,
Здесь было лет 15 назад. Лет 15 назад. Мы вот когда проходили основной КПП, натыкались на фотографии, пропуска, личные дела. То есть это была начальная входная, да, КПП? Да, это КПП, да. На въезде было, то есть все проходили через нее. Ага, и здания, которые находятся сейчас вот на этой территории, они какая-то часть не функционировала, получается. Почему? Вот только это не функционировало. Это два живых барака были. Это был изолятор, получается, и барак усиленного режима. Ага. Вот то это была санчасть, и это вахта, то есть с вахты полностью было наблюдение по всему лагерю. И сколько примерно вот по памяти людей? 700 человек здесь было. 700. Да, 2009-2010 год 700 человек здесь было. И насколько прям такие сидели люди, которые по каким вот? Это общий режим был, какие тут, ну, как бы. То есть первоходы, Да, второходы? первоходы, здесь первоходы все были. Все, понял, спасибо большое. Спасибо. Кого? А, точно. Сейчас запись скрытая пошла вне кадра. Такой информации более чем достаточно в плане масштабности, чтобы примерно понимать, что была санчасть, бараки, места для отдыха людей, которые работали здесь. О, он интеллигентный жанр корыстывит. Ну, опять же, это все останется да, анонимно за кадром, потому что мы все понимаем прекрасно, что город небольшой, республика не такая уж огромная, поэтому все будет в качестве конфиденциальности. Нам достаточно более такой информации, что находилось здесь, кто здесь был. Около 700 человек здесь могло спокойно находиться. То есть это включает только людей, осужденных по статьям. И, как мы выяснили, это была именно колония для первоходов. То есть тут находились только люди, которые совершили первое свое преступление. Это могло быть легкое, тяжкое воровство, что угодно, но не более. Сейчас церковь Киринрета. Ничего интересного. Хаскали хранда. Арба таңара жетигер бар болохта иконалары кимне гара жахайбаттар. Ким ылбыта боллар билдибет. Жабы кенне изоляторга барбыпт. Это, собственно говоря, изолятор. Камеры для самых таких нарушителей. Не знаю, есть по типу, если отталкиваться от каких-то тюремных понятий, я не сильно с этим знаком, но наслышан о том, что могли заключенные посылать там какие-то мальки, протягивали нить, через нить пускали записки в соседние камеры, но мне кажется, в данном изоляторе такое совершить практически невозможно, потому что расстояние между решетками это буквально вот 3 сантиметра. Но опять же, человеческий разум, человеческая сила воли может сделать все, что угодно. И вот если на секунду вот так подумать, находиться здесь энное количество времени в этой комнате с несколькими людьми, буквально вот по школке посчитать 4. Отдельный санузел и отдельный туалет. Онра душ бар. 6-местный койкалар баллар. Оронра тюхеревитте. Тул. Да, ну тут могли даже и больше быть, 6. Да. То есть это складное. Вот тут сверху петли, они снимаются, вот так поднимаются. И эта конструкция вниз опускается. Тайник. Ого! Знак неправильно. Как это? Это что за игра? Монополия Индии. А вот на что люди играли обычно? На сигареты, да? Ножи. Не да. Я верю. Кто-то. Тумел. Запах. И душа. Тут да, тут хайглар авитем करे. Интересно, что это? В каких целях использовали? Эти магазины, они ко всей Мальки?
Да, малареньку рехмаровню. Валера, с той стороны возьми. Дверь хочешь? Вот тут невозможно. Хуй она не откроется, бля. Ну-ка, раз, два, три. А, никак. Нихуя. Там выходит охуенный вид слева на реку. Там выход есть, балкон. Валера. А ну стой. Тубзика. Телевизия. Телевизия кухня корот. Анна Каренина. Очень много заключенных. Кстати, заключенные, которые уже прошли через все это, они очень сильно начитанные. Это что за зеленая штучка тут? Походу. Бля, немножко в этих решетках путаюсь, как будто бы в пустоту наступаю. Там что есть? Чем выше подняться можно? Ну, просто по крыше, ну, типа, ходите все. А, это место, получается, прогулок. Сюда их поднимали просто вот на полчасика, на часик. Мне кажется, тут работали. Не, здесь прогулка совершалась. Здесь, видишь, вот, скорее всего, сверху шли вот эти вот сетки. Она полностью вот так вот закрывала. А сверху ходили эти надзиратели. Да, и они, получается, единственный доступ в свободный мир — это вот эта вот фоточка. Ну да, вот видишь сетки, они все скручены. Прикинь, сколько людей могло здесь сейчас подтягиваться, блядь. Сколько людей тут качалось от скуки. Ну тут конструкция, получается, разобрана. Получается, шла сетка и какие-то там напольные, да? То есть, ну тут сейчас я просто иду по колоде, вот. Все, там у меня и с другой стороны пустота. Я лучше с этой иду. Жить. После изолятора мы направились к баракам, но по пути решили покидать мячик на площадке и немного подкачаться на турниках. You won't see me stop, no, you won't see me quit. I'm gonna make it to the top, it's the last thing I did. Never catch me marathon, cause I'll be working off the grid. Riding through all the pain, I said I'd do it and I did. I'm the type to work until my hands fucking bleed. I'm the type to fight when others fall into the knees. I'm the type to ask for more pain. Айку. Устали, да, ноги? Устали. О, да ладно, серьезно? Заперто, да? Ос. Ай, ведь ёпс туды. Парень.
Писсуары. Что, отсюда поднимаемся или спускаемся? Не знаю, но слишком романтично сейчас все выглядит, поэтому особого самого такого страха, ощущения нет. Ну так, ол çok kadar gösterdi. Ага. Атын раз здание вырыккат. Ага. Ой, да блядь, Че? один раз дай подержать камеру другу и не Не осуждай меня. Осуждает меня, прикинь, за то, что я съемку веду. В нерабочее время. Осторожно, Андрей. Не споткнись. Оу. Егер тоқтоға болып қоспа. Жоқ, gösterin. Бардак астыр. Хайыны бардың көр. Это бұл yoğun өттін. Берек өттін. Два, три. Күндү күрәшүләр инеги дигәр бу сәмән онда балера канан ларут инеги. Бе улланы ве бестәкка заброшенный тюрьманы баран канан каллибит. Впечатление потом постан яһаттан көрә бидер. Улхан ба территория албак здание улдук. Тала хоста. Бастыгыз КППны көрә бидер кере бидер уже yerine опыт. А так жестко чиктатым да миндә. Байер везде глянул. Блин, самотар бекон. Жарлам, бран. Как будто первый день на воле. И что бы я сделал, когда я выйду на улицу? Пиздец. На парковке бы нахуй яичницу с беконом похавал бы. Касымы тиим білер. Иккеде. Ага, достаточно. Честно, я думал, мы туда приедем, мы только одни будем там. Ну, я тоже так думал. Ну, как Там только мы 4 машины. приехали, 4 машины. Первая машина была уже. Потом еще одна подъехала. Потом еще одна. Потом вот последний тоже был крузак, то Lexus, да, короче. и самое крутое, что довелось повстречаться с человеком, который находился какое-то время там. Ну, типа он мог рассказать нам. Можно было, да, спросить у человека, если это первоходы, значит там, по какой статье. Честно, хотелось бы такое у него послушать. Типа вот взять и спросить, да? Интересно. Ага. И вообще интересно, если это 700 человек, это только мужская зона была или там женщины? Потому что есть как бы и общие, да, и мужские, и женские, просто они делятся. Типа одна зона и, там, не знаю, 2 здания, муж-жен. Ну, Тоже интересно. Ну, спасибо даже и на этом. Потому что территориально он даже объяснил нам, где находится что. Когда мы поднимались на верхние этажи, там была
Карта. площадка для прогулок. План бар, да, эвакуации. План эвакуации, какие-то записи были, таблички офисные, там, чуть ли не генерал какой-то там, Документы были. разбросанные везде пропуска, архивные какие-то записи, личные дела, ну, папки, по крайней мере. И вот самое прикольное — это место для отдыха, которое было. И не место для отдыха, как это называется? Прогулка. Прогулочная Зона для прогулок. зона прогулки. И необычно так. Находится колония, и буквально там проехать сколько? 500 метров. И уже просто вот начинаются жилые дома. Деревянные постройки, многоэтажки. Даже когда мы ехали в обход, там человек шел по главной дороге. Ну и заодно Это спасибо. дорогу вообще не знали же. Как приехали, первый поворот налево сразу. И спуск. И вот сразу обнаружили. Ну вид, блядь, вид вообще, конечно, это просто имба. Блядь, как плохо, что мы его не сняли. Просто спускаешься со склона вниз, и тебе Там всё открывается видно. полностью вид зданий. Сам вот, что первое я увидел, это вот многоэтажки вот эти большие. Четырехэтажные. А. И только потом, когда ты объезжаешь и спускаешься, ты заезжаешь вообще в какую-то заброшенную деревню какую-то заброшенную. Там разные постройки, дома, чего только нету там. Арина буду. Yakın zamanda yere mantan ki yakamay gönderdi sargın deniyor. Sargın deniyor. Yakın zamanda yere. Rızkımaya gönderdi. Хорошо. Bu yahti bu da rızkımaya gönderdi. Күн сағаланна! Күн сағаланна дейін бітті. Gaz. Газ! Прилетай! Смытно! Аған хин уоттырна. Тоқтату любое место. Парковка болын, тоқ болын. Күн сағаланна. Америка заебись! Америка заебись. Саха сірә заебись. Сылғылар ұстар ол. Сылғылар балалар. Аттар балалар. Кожа? Синий? Мармелад сделали. Мармелады делают из шкур этих коровы, свиньи. Серьезно, да? Хуй траёбан. Блять, ты что-то мне... Реально? Мне жена вот говорила, не с Ниргуном, да, часто не водись, ты тупеть начинаешь, блядь. Хлеб проехал. Тахта. Хлеб барды. Бах подтанули. Бля, горячий чай на свежем воздухе, это вообще лютая имба. Сен как генерапин да? Маған қанда бардың дердер. Ну, меня жена отслеживает же по Вот он, вот. Нет, она написала, Дурак, куда поехал? дурак, куда поехал? Я там написал, в колонию. Она скинула мне стикер вот такого кота. И потом у меня пропала связь. Вкус шизо индери. Сильный огонь в сердце. О, комары, которые бы пояснили. Что, лук забыли? Лук вообще четко был. Какой, зеленый или обычный лук? Бля, если бы зеленый лук был бы, тоже имба была бы, да? Ну, Баран, кали. Сейчас гоняем, быстренько. Вон там в поле собери. Вот я говорил, в тачке тебе рассказывал, блядь, потом пришел Сёма и сбил, и все забыли. Есть подписчик Эмбер, его зовут в Стиме, есть его игры, пару, 2 игры, по-моему, я проходил от него. қандай конек Хоррор игры. А, Ага. И вторая, которую я играл, вот она прикольная. Когда я прошел вторую игру, я, короче, ему сказал, пожалуйста, если будешь делать 3-ю часть, там есть такой, короче, статуэтка. Может, видели, не видели в сторисах. У одного глаз такой маленький, другого большой, и у него такая жопа. Я не знаю, как он, лягушка какая-то. И он пиздец, я всю игру, короче, там можно взаимодействовать, предметы поднимать и с собой держать. И я всю игру прошел вот с этим, с этой статуэткой. Я его жопиком называл. И что-то вообще так жестко залетело всем это.
Я как говорил, блядь, если ты будешь делать третью игру, пожалуйста, сделай такую же статуэтку, только с моим лицом, умоляю. А он сказал, окей. И я пиздец как жду, вот когда он выпустит третью часть, чтобы поиграть в нее. Я был. Да, ол скамейканы қылыңды, алырыңды, он ақыры. Бары. Уже все, бітті видео. Ара. Съемки. Талыры да. Вот и приготовили утренний завтрак. Аккуратно. Андрей. Утренний завтрак готов. Уставшие, сейчас вкусненько покушаем, попьем горячего чая. Ну а вы напишите там, может быть, какие-то реакции. Может, кто-то был там, посещал это место. Может, знаете, какие-то... А, кстати, кто вообще до... Бұдан реакция тәрін, короче. Да, всем спасибо за просмотр, спасибо за Очкарым, поддержку. Идем. Let's go! Кофе заим! Бля, вкусно готовишь. А мы сушик нахуй аж согнулся, блядь. Ну ты что там затеял, блядь? Тяжестка. Хай бекон на улице Явно- Ага, я уже заебался. Остынет, брат. Ну,